Fiat 850, восстанавливаю рамку лобового стекла подгнившую. Маленькие отверстия просто завариваю полуавтоматом, наплавляю. Проволочка у меня 0,6. Автомат хороший, Элланд. Малым током очень аккуратно удается заварить. Предварительно, само собой, все это отпескоструено, чтобы вскрыть все очажки ржавчины. То есть вот этот вот можно заварить, этот тоже можно заварить. Вот здесь вот, где большие отверстия, дырки, уже нужно делать подклад. В качестве подклада здесь выступает кусочек проволоки металлической. То есть конкретно здесь вот отсюда до сюда, видите, там просвечивает. И теперь сквозь эти отверстия можно наплавить как бы металл полуавтоматом. И в дальнейшем, вот здесь еще без подклада, поэтому насрано так. И в дальнейшем все это будет счищено зачистным кругом, аккуратно придана форма. И останется после грунтовки только шпатлянуть. Но до этого еще надо еще поварить. Вот это место спустя несколько минут. Целый металл наплавляется на коррозионные отверстия. Опять же, происходит выжигание ржавчины, если она была с обратной стороны еще немножко. И при должной обработке этого места с обратной стороны, а тут доступ отличный, то есть тут не скрытая полость, тут, видите, доступ есть. При должной обработке с обратной стороны и с внешней стороны это место скорее скоррозирует рядом, чем в восстановленном месте. Еще кусочек заварен, первоначальный, следующий. То есть подклад и заварка практически полностью вся выжиг коррозионных участков. Здесь вот, кстати, латка небольшая. Всегда в таких местах надо смотреть изнутри, что там внахлёст или вырезано. Вот здесь вот, здесь в принципе видно, что латка изнутри проложена изнутри, то есть если отпескоструить это место, то ее можно уже не трогать, но отпескоструить надо будет обязательно. Здесь вот видно, как заварено маленькое отверстие, то есть видите, выжжена коррозия. Вот где отверстие побольше, то коррозия и с обратной стороны вот обитает, поэтому выжигание будет где-то вот таким образом произведено, и с обратки обязательно эти места надо будет окрасить с эпоксидкой. Опять же, можно обследовать состояние других мест. Телефон вообще удобная штука, его можно засунуть и посмотреть там, где глаз не долезет. Вот здесь вот эти подклады, о которых я говорил, видите, так оно выглядит все изнутри. Здесь тоже нужно будет обязательно обработать с эпоксидкой и потом прокрасить и промазать антикором, чтобы ржавчина не полезла вот где-то рядом с этими местами, но уже изнутри. Ну что, следующее отверстие. Полученный результат. Вот таким образом лечится рамка лобового. Ну, конечно же, в том случае, если можно добраться к ней изнутри. И подклад, еще раз говорю, лучше сделать проволочкой, потому что тогда обваривается, ржавчина выжигается, и нет этого нахлеста металла, в котором потом может корродировать. В некоторых случаях, конечно же, сделать это невозможно, к примеру, как вот с крышей, допустим, там физически невозможно таким образом было заварить. Но здесь можно, поэтому здесь варю именно так. Осталось, в принципе, вот последнее отверстие, остальное все. Ну вот еще вот остановить вот этот вот кантик. Остальное все уже заварено. Мордашка тоже подлечена, где были отверстия. Возвращаюсь к нашим дырочкам. Форму уголку тоже придал полуавтоматом, небольшой подкладик с обратной стороны. Все это дело нужно будет зачистить аккуратно зачистным кругом и придать форму кантика вот этому месту.
Так что вооружаюсь зачистным и поехал. Закончу уже завтра с утра, потому что поздно, уже не хочу шуметь. Так что частично сегодня, а частично завтра. И завтра же уже обработка, окраска восстановленного оконного проема и передней части. Ну, я думаю, что и с этими кусочками тоже разберусь уже завтра. Мира Инжиниринг, Fiat 850T, реставрация.